Привет, ребята! Сегодня мы будем ловить рыбку, большую и маленькую. Ой, не надо расческу. Это не расческа, это будет морской еж. И мы тоже будем его ловить. Ну, поехали. Мой первый улов. Ура! Поймал. Это карасик. Красивая рыбка. А можно почистить зубки. Не лови ведром. Надо ловить только на удочку. Лови рыбку, держи. Ой, какая красивая, розовая. А это синяя. Ёршик. А это белая акула. Аккуратно. Она может укусить. Ловись, рыбка большая и маленькая. Одну рыбку дадим котику. Котики любят рыбку. Все. Моя очередь ловить рыбу. Я тоже половлю. Нет! Рыбу надо ловить только на удочку. Смотрите, как я ловко поймаю золотую рыбку. Наживка. Ложимся и ждем. Я на солнышке лежу и усами шевелю. Оп! Поймала! Золотая черепаха, аккуратно, рыбу не распугай. Не распугай рыбу. Да ладно, я поймаю всю рыбу. Смотрите, как ловко я буду ловить. Одна рыбка. Вторая рыбка. Третья рыбка. Толстая. Зеленая. Держи, золотая рыбка. А эту рыбку я поймаю руками. Ну, Сима, отменная уха получится. Покушаем. Да, держи, полная ведерко. Ну все, ребята, пока. Пока. Увидимся в следующем видео. Марк и Сима.